in your mind, I'm your getaway. Всем привет! Вторая серия увлекательного нашего сериала по постройке ВАЗ-2109 синего цвета. Немножко пройдемся по спеку этого мотора, автомобиля 1600 1.6 на приоровском блоке, коленвал стандартный, заводской, 75,6, шатуны ФЦП, ковка, поршни. По головке также доработанный ГБЦ, валы, стольники 925, турбина 3071R на шарике. По коробке у нас идет четырехступенчатая советская коробка с стальными муфтами, блокировка дисковая. По сцеплению у нас Сакс Рейсинг, керамика, идет мощное сцепление, которое будет держать всю эту заварушку. Поэтому смотрим. Вот мы бы с тобой хуже сделали, вот сейчас сделали лучше. А знаешь почему? Потому что я был. Вот если не примерили, была бы у тебя А вот смотри, фаталити. смотри, а вот отсюда, как вот сюда, вот так вот. Херак, Это уже сразу все, это. это уже завтра давай. Второй. И сюда ведь, ну, хотя, я думаю, вряд ли ты сюда что-то сделаешь, чтобы вот сюда ушло. Нет, там будет это отверстие у тебя. Какое? Пайп на кулер. Вот тут вот будет, вот тут вот, отсюда вот выходить. Не вот сюда. тут, а вот тут он будет. Вот это вот, прямо здесь прям крайняк, вот здесь раз. И вот здесь у него вообще еле-еле. А пайп что-то 63 подходит. будет? Да. Ну, у них выход, ну, у этого 63, а здесь 56 у тебя, по-моему, идет. Не, 63-й. Ну, вот такой у тебя диаметр нам идет, вот. У тебя пайп вот такого диаметра будет, вот, есть эти. Ну, У него будет переход 57-63 пайп. это выход на кульке 63. Короче, Я же видел твои вчера. отсюда, по-моему, 57, потом дальше 63 сюда заходит в пайп, силикон, и здесь выходит 63 и сюда тоже. Не ставить. Сейчас пока все, я все прикручу, все сделаю, тормоза эти там покрашу, что-то привернешь, тактира, вот и все. И в конце кулек. В любом случае, ты потому что не знаешь, как у тебя пайпы идут. Ну, пайп это самый финальный такой. Мне самое главное, чтобы кулек был под фарами, вот он стоял, все. И после этого, ну, уже Кулек даже можно... и отверстие. Да, кулек и отверстие. А остальное ты можешь все делать сам. Мне больше потом ничего не нужно будет. Единственное, что я думаю, еще здесь уже будет, ну, типа даунпайп спускаться. Вот обратку куда потом сделать? Она же ведь в стоке, она в стоке же вот так вот идет сюда. Чего, брат? Кольцо побольше сделать вот так вот сюда. Ну да. Армировка же будет. Ну, да. Ну, еще кольцо побольше. И она греться там не будет, так топливо тоже. Ну прекрати. Можно это в рамочку ее повесить? Очередной день сборки данного автомобиля. Сегодня я ставлю тормоза 4-поршневые. Это Вилвуды с 15 тормозным диском, Калина Спорт, Гранта Спорт, они одинаковые 15 диаметра. Ну и также сегодня были еще поставлены привода. Сейчас вы увидите, как я это делаю. Обязательно помазать медной смазочкой, чтобы уступиться. Все это дело не прилипало. И в будущем, если захотеть, чтобы можно было снять. Закрутили управляющие, и можно будет ставить суппорта. Ну, шпилечки, как всегда, закручены с фиксатором резьбы и обязательно с моментом. Давай, наверное, поподробнее про суппорта расскажешь. Суппорта Вилвуд, 4-поршневые,
очень легкий, вес суппорта 1,5 килограмма всего лишь навсего, поршня нержавейка. Но на этих суппортах лучше ездить только лишь в летнее время, потому что зимой они прикисают. Сейчас вот посмотрим, что как будет по вылету, отрегулируем их. Можно будет собирать до конца. Насколько, кстати, спереди будет стоять резина шире? 220. Это 225 на 50, а сзади... Да, 195 на 50. Вот эти прям намного прям жирнее смотрятся. Кстати, у меня был такой момент, что когда я купил рычаги с подрамником у них, у меня произошла беда, что там через 1000 километров началась такая херня, что стали вот с этого рычага вот отсюда сайлентблоки выходить. Я им написал на WhatsApp просто узнать, какие сайлентблоки, ну типа, чтобы их заменить. А они мне сказали, что высылайте рычаги, это какой-то брак, и мы по гарантии вам их заменим. Я тогда еще был крайне удивлен. Они мне выслали новые рычаги, я их поставил, и только лишь после этого отправил им свои. Это было вообще приятное удивление. Нравится? Очень. Мне тоже. Ну все, вторую сторону установки закончили. Завтра прокачаем тормоза через специальную установку. Да-да, потому что это официальный дилер, здесь так можно. И заменим целиком тормозную жидкость. Тормозная жидкость у нас будет Brembo DOT 4. Спасибо Ивану Черникову, который работает в Пархоме, который сказал, что нужно брать именно такую. Завтра заменим целиком во всей машине. И все. Дальше снова собирать что-то уже другое. Но дальше, я думаю, это будет установка стартера и генератора. Увеличенный шкив будет стоять. И после этого можно уже будет проводить проводку на фары. Силовую часть — это стартер-генератор. Ну и обязательно установить интеркулер, все крепления. Можно будет сделать пайпы, а там дальше уже будет дело за проводкой и выхлопом. Но там очень будет крайне весело и интересно, особенно с проводкой. Ну, как-то так. Всему свое время, не торопясь, соберем.